Всем привет! Сегодня у нас 12 февраля. Пришли на набережную, как всегда. Стабильность. Что там у нас по градусам? Падает еще 6,5. Светлана Александровна будет у нас ножки мочить. Тоже закаляться будет. Сегодня солнышко, красота. 6,5. 6,5. Море спокойное. Красота. Да? А, камни холодные. Не холодное. Человек спит с вчерашнего дня, наверное. Вчера было хорошо. Ну, чайки сидят. Холодненькая водичка. Хорошо. Девять и 8. Куда он уплыл далеко. Что-то он расплавался сегодня. Что ты сегодня долго плавал? Классно. Сначала плывешь быстро, потом начинаешь плыть медленнее, потому что ты такой сильно, что тело замерзает. Ну а так, классная водичка. Там можно купаться, приходите купаться в феврале. Закаливайтесь, будьте здоровы, смотрите нас.